Ємто причасні акція зробимо чисто. Давай доброго дня, 21 травня, і відбулася звітна конференція Зробимо україну чистою більш ніж 150 тисяч громадських активістів долучилися до акції Зробимо Україну чистою. Я рада, что мы приняли участие в этой чудесной, замечательной акции, которая в будущем, я уверена, что она изменит не только часть людей, которая приняла участие, но и вся Украина будет более ответственно относиться к тому, как она живет, как она пользуется природными ресурсами. Мы, индустриальный телевизионный комитет, максимально постарались в этом году помочь и поддержать акцию. Не только мы вышли и смогли очистить парк, который мы убирали. Да, Мы еще и привлекли а, украинские телеканалы к освещению и к поддержке а, этой акции, чтобы больше и больше людей привлекать и чтобы больше людей вышло на акцию в субботу. А, все вместе с нашим коллективом мы а, убрали территорию в размере двух с половиной а, футбольных полей, что на самом деле круто, потому что у нас не такой большой коллектив. Это нас объединило это сделало нас дружнее и в общем-то думаю в следующем году мы и семьи свои будем приводить и своих родственников друзей спасибо организаторам я надеюсь что вместе мы сделаем украину чище представили украинской общественности уже еще и на украинском языке. Uh, уважаемые коллеги, друзья, огромное спасибо, что пришли сегодня на нашу пресс-конференцию. Разделили с нами нашу радость о том, что мы закончили нашу акцию «Зробим Украину чистую 2013». И приглашаем вас принять участие в следующей акции «Зробим Украину чистую 2014» уже в следующем году. Подготовка к ней начинается уже завтра. Мы уже предварительно анонсируем дату. Это либо будет 12 апреля, либо 26 апреля, потому что 20 будет Пасха. И поэтому снова выходите с нами, мы ждем вас, мы снова масштабируемся. Мы хотим, чтобы вышло уже более 300 тысяч людей по всей Украине. Давайте вместе сделаем Украину чистой. Мы хотели бы тогда сразу поблагодарить наши, наших партнеров, еще информационных партнеров, которые сегодня пришли к нам. Я Ольга Шестакова из «Комсомольской правды» в Украине. Мы были медиапартнером этого прекрасного мероприятия и сделали целый зеленый номер – выпуск «Комсомолки», посвященный исключительно вопросам экологии. И это было приятно как для нас, как для людей, как для компании, как для газеты. И мы очень надеемся, что это помогло и самому мероприятию. Вышло больше человек, и я надеюсь, будет все больше и больше в следующий год. И в следующем году мы обязательно тоже осветим это мероприятие. И вот таким образом мы все вместе сделаем Украину чистой. Тоже приятно, что в целом году столько людей долучилось до акции. Це завжди приємно. Ми раді кожному волонтеру, кожному активісту, який приходить до нас. І я дуже хотів би подякувати тим сотням тисяч людей, які прийшли, відгукнулися, тим компаніям, які надали нам ресурси, вивели своїх людей, допомогли їм рукавичками, мішками, допомогли акції всім, всім, всім людям, які долучилися, органам місцевого управління, центральним органам влади. Які допомогли реалізувати акцію зробимо Україну чистою 2013 на чудовому, навіть по міжнародному рівні. Приветствую, друзі. Наталія Горбінка, Дніпропетровська область. А, хочу ви знаєте, поділитися от, той потрясающей атмосферой, которая була на проєкті зробимо Україну Чистою». А, то, що творилось, это было приятно увидеть эффект, когда вот люди были объединены одной общей идеей, разных сословий, разных социальных уровней. Да? Это были компании, это были организации, это были просто люди, какие-то творческие коллективы, это была тоже поддержка властей. Да? То есть, и вот все при этом чувствовали, что есть что-то одно. Це головне, що ми допомагаємо щось лучше, що да? ми несемо світло. І да? вот у нас это было под лозунгом приємно, коли чисто Прибирай разом з нами і приходить на прибирання зробимо україну чисто!» 20 апреля. Здравствуйте! Меня зовут Ворох Віталій Ніколайш. Я президент Української асоціації заводівельників переробників. Сьогодні у нас ето конференція акції Зробимо Україну чистою якою ми вивели в Україні понад 150 тисяч волонтерів, яку ми будемо продовжувати розвивати, будемо співпрацювати з заводами на протязі року, збільшувати поток сировини, розміщувати нові прийомні пункти, і також робити, і, звісно, що робити Україну чистою. Будь українцем, долучайся до екологічних ініціатив і зроби Україну чистішою.